авторский вечер поэта Татьяны Гордиенко. Краткая автобиография для того, чтобы вы знали, с кем вы имеете дело. Итак, Гордиенко Татьяна Васильевна родилась в Архангельске, росла, училась в Запорожье, ныне живет в ближнем Подмосковье. Но ради встречи с вами иногда бывает в Москве. Автор 4 сборников и многочисленных публикаций в литературно-художественных альманахах России и Украины. В частности, «Отражение», «Город Донецк», «Махаон», «Звезда Рождества», «Запорожье», «Алтай», «Барнаул», «Невский альманах Петербург», «Дарьял», «Владикавказ», «Муза», «Москва», «Словесность», «Москва», «Академия поэзии», «Москва», «Поляна», «Москва», «Казачий крест», «Москва», «Щелково», литературно-исторический альманах «Подмосковье». Дважды лауреат Международного литературно-музыкального фестиваля «В стенах Серебряного века», трижды лауреат Международного литературно-музыкального фестиваля «Звезда Рождества», лауреат литературно-музыкального фестиваля «Формула огня», посвященная 120-летию Марины Цветаевой, и победитель 3-го Цветаевского музыкально-поэтического фестиваля «Моя божественная лира с твоей гитарой». Сестра. Ну, и помогать сегодня буду я, автор-исполнитель Станислав Парк. Вроде бы все обо мне рассказали. Ну, значит, сначала первое стихотворение получается по поводу того, зачем мы здесь собрались. Дождь затеял смеяться и плакать. Тихий вечер, безгрешен и свят. День, принесший туманы и слякоть, на березах и елях распят. Яркие гроздья рябиновых пагод, собрались в этом доме друзья. Жизнь сегодня уменьшилась на год, и приблизилась зрелость моя. Только зрелость не то же, что старость, просто мудрость и воля в делах, и умение сдерживать ярость, и способность обуздывать страх. Ни седины, ни слабость, ни бремя не подарит мне ныне Господь. Зрелость — самое лучшее время, где едины и разум, и плоть. Мне имя Марина, я бренная пена морская, эпиграф. Люблю наблюдать предзакатный прибой сквозь легкое марево зонта, когда облака бесшабашной гурьбой плывут за черту горизонта, а краны в порту, словно стадо жираф, изящно изогнуты шеи, и катер танцует на пенных волнах, как ветреный пращур Психеи. Морская ракушка на глади песка блестит перламутровым боком, ей хочется в море, заела тоска по древним глубинным истокам, и парус на рейде, и дымка вдали, и воздух соленый и чистый, и чайки ныряют в прибрежной мели, но словом шедевр мариниста. Пусть шелест маслины, ласкающий слух, твердит мне про жизнь без изъяна, а мне своевольный цветаевский дух дороже, мне имя Татьяна. Наш сегодняшний вечер называется «Строка и нота, нота и строка». Грядущих лет былые саги, минувших дней круговорот, и листьев огненные флаги, как первомай наоборот. Деревья в платьях наизнанку, все что-то шепчут не впопад, и месяц бьется об заклад под ветра гулкого шарманку, и дятел долбит с позаранку, и время с вечностью на «ты». Белеют снега лоскуты, и впору бы готовить санки. Простужен осень и кларнет, и жизнь свое играет соло, как в старом парке радиола под легкий запах сигарет. И грусти вязкие пустоты висят на парапетах душ. И ноября унылый туш
рождает и стихи, и ноты. Встречайте Станислав. Ну, учитывая слабость своих музыкальных композиций, я выбрал сильные стихи Татьяны Гордиенко, с учетом того, что вы будете обращать внимание именно на текст. Первая песня — это песня о Москве. Москва знакомая до слез, так величава и красива, и в дни весенние гулки гроз, и в час осеннего надрыва я так люблю ее дворы и парков тайные печали, и клуб цветастые ковры, и шумных улиц пасторали, а поутру за здравный глаз неугомонных колоколен тот, кто Москву увидел раз, в душе всю жизнь Москвою болен, в ней ненавязчиво слились погосты и дворцов палаты, и куполов церковных злата, и дно, и царственная высь Москва связует испокон грядущее и время она. В нее давно весь мир влюблен. Москва земли российской лона. Москва земли российской лона. Спасибо. Вторая песня. Хотя зима еще не закончилась, но это песня о том, как она уже закончилась. Мы часто, когда мы не можем изменить свое настоящее, мы окунаемся или в прошлое, или мечтаем о нашем недалеком будущем. Еще одна зима, но лучшая из многих. Еще один декабрь, но краше остальных. Нестойких холодов, задумчивых и строгих, не воющих ветров, колючих и шальных. Еще одна дорога, читаемая сага. Еще одно ветвей, движенье не в попад. В неоновых огнях Милан, Париж и Прага легкой пленой несмелый снегопад. Еще одна среда в московских переулках, еще ладони твой вечерний благовест и мелодичный звон высокий мерный гулкий торжественно звучит и в сердце, и окрест. Пусть в сутолоке дней
сердце большое. Но в этот светлый час отрадный и живой на улице Москвы стоят, обнявшись двое, и звездная купель у них над головой. Браво! Лето уже закончилось, но у некоторых остались в памяти самые яркие дни в своей жизни. Вспомните о них, когда я буду петь эту песню. Иссякла летняя жара, и пролилась дождем кромешным, таким густым, таким поспешным, как будто сделалась дыра, и небо выплеснуло душу, а мы в полуденную сушу изрядной долей добра. Был напрочь вымыт пыльный след, деревья выпрямили спины, дорог асфальтовых седины внезапно изменили цвет, и дождь снистовый от счастья испытывал шальное счастье, как в первый раз за много лет. Но силы, исчерпав до дна, наполнив лужи, словно шайки, и кленов вымочив фуфайки, природу окатив сполна, исчез, как будто вовсе не был, как будто залатали небо, и веру принял сатана, и веру принял сатана. Спасибо. Итак, на сцену приглашается Татьяна Гордиенко.